Чудо-радио представляет Татьяна Березюк. Как медведя от храпа спасали. Жил в лесу медведь, самый обычный, каких тысяча. Была у него небольшая особенность, был он очень задумчивый. Как задумается над чем-либо, так может просидеть и час, и два, и при этом с открытым ртом. Однажды задумался наш медведь о чем-то. Рот открыл и ничего вокруг не замечает. А мимо храп пробегал. Увидел мишку с открытым ртом и воскликнул: «Ах, какой хороший домик для меня будет!» Запрыгнул в пасть медведю и стал там жить. Хорошо ему в новом домике, уютно. Все бы ничего, да вот только слишком громко стал медведь храпеть по ночам. Никто теперь в лесу спать не может, только один мишка сладко спит. Чего только лесные звери не делали, чтоб храп из пасти медведя выманить. Лиса приходила, колыбельную ему пела, заяц прибегал, пятки щекотал, летучая мышь прилетала, сказки шептала. Ничего не помогало. На окраине леса в поле жил кузнечик-музыкант. Когда он начинал играть на скрипке, все бросали свои дела и слушали. Попросили его зверя сыграть. Вдруг храп забудется, да и вылезет из своего нового домика. Тут его звери и схватят. Согласился кузнечик, сел на травинку и заиграл. Замерло все в лесу, даже деревья шелестеть перестали. Заслушался и храп. Вылез из пасти мишки, чтоб получше мелодию расслышать. Тут его звери лесные и схватили, в мешок посадили и из леса подальше отнесли. Кто знает, где он теперь бродит. А медведю строго-настрого запретили без дела рот открывать. Чудо-радио, включай и слушай.